Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Такой знакомый всем нам текст, который часто читается в церкви, и в нем, как очень часто мы встречаем в Евангелии, звучит парадокс. Парадокс, который предлагает Христос разрешать в нашей жизни. «Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, я успокою вас. Возьмите иго мое на себя». Ты, труждающийся, обремененный, ибо все в этом мире, может быть, даже и облегченные каким-то внешним трудом, может быть, богатые с детства, от рождения, все равно обременены, все равно являются труждающимися в каком-то другом внутреннем смысле этого слова. Всегда есть забота, как говорит русская пословица: сушит не работу, сушит заботу. У каждого человека есть в этом мире эта забота, то, о чем он беспокоится, то, что он пытается решить, то, куда он устремлен и пытается найти способы двигаться в этом направлении. И Господь говорит: ты труждаешься, и ты обременен, и ты не можешь быть в этом мире иным, в ином состоянии, но возьми иго мое. Как, извините, в известном анекдоте, когда тебе трудно, звучит совет: ну возьми козу себе, да, домой, возьми еще что-то на себя. Но это что-то не просто очередная нагрузка, не что-то дополнительно к тому, что ты имеешь. Это что-то принципиально иное. Это иго, это ноша Христа, она носит совершенно другой характер. Она оказывается тем, что освобождает человека, тем, что, не отменяя всего остального, показывает его в другом свете, открывает совершенно иной взгляд на этот мир и иное мировосприятие. Господь, предлагая свое иго, то есть разделить с Ним то, что несет Он в этом мире, предлагает посмотреть на этот мир Его глазами. И человек вместе с этим игом, этой тяжестью этого мира, вроде бы тяжестью этого мира, оказывается рядом с Господом, оказывается Его сотрудником, Его соработником, Его товарищем, Его другом. А с другом Иисус делит все то, что имеет Он. Божественное предназначение, божественную любовь, божественную силу, которая вливается в этот мир. И вот в этом реализуется этот парадокс, принимая то, что кажется непосильным человеку, невозможным понести, но что он принимает добровольно и с какой-то, может быть, внутренней радостью, готовностью разделить с Богом то, что Господь ему готов, чем он готов с ним поделиться, этой ношей. Он, оказывается, разделяет с Богом и все остальное. В этом и есть смысл жизни вечной и того призвания, которое Господь открывает каждому тому, кто готов услышать Его и последовать за Ним. Аминь.